2 апреля на площади 200-летия для журналистов состоялась презентация новых машин, которые городу передали безвозмездно по поручению губернатора Владимирской области. Это 2 вакуумно-уборочные машины, попросту пылесосы для уборки улиц. УКМ-2500, произведенная на АО «Курган-Дормаш». Современная, компактная, универсальная коммунальная машина на базе шасси с шарнирно сочлененной рамой и подметательная машина «Свипер». ММК-1500, производство СМЗ «Элеватор Мельмаш», оснащенная сменным навесным оборудованием. Машины созданы для круглогодичной эффективной уборки дорог, тротуаров, дворов, площадей, набережных, парков, пешеходных зон, проходов и проездов. Машины комбинированные, универсально комбинированные, то есть можно как подметать, так и поливать, орошать. Одновременно также орошение идет и подметание. Самые сложные места – это убрать мусор и смет от бордюрного камня, от каких-то таких сложных моментов, опять же, где-то между нашими конусами и всем остальным. Также смет по середине проезжей части, который скапливается. Подметаем, убираем. Работа таких машин лучше всего проходит при сухой погоде, отметил замдиректора. И все же о полной эффективности и экономичности машин говорить еще рано. По сути, сейчас новую технику тестируют. Бункер самосвал также на гидравлике поднимается, вываливается. Будем отвозить также самосвалом или нашим погрузчикам. Тут небольшие бункера, один из них 2 куба кубических метров, другой 1,5 кубических метра. Всего в общей сложности 3,5 кубических метра. Или в наш самосвал загрузим и везем. Обслуживанием новых машин будет заниматься МКУ «Город». Гарантия от производителя 3 года. Водители для работы на новой технике прошли стажировку. Также на оснащении МКУ «Город» имеется новая крупногабаритная вакуумная подметательно-уборочная машина с объемом бункера около 9 кубометров. Этот большой пылесос будет также чистить дороги, убирать смет, мелкий мусор, камни и пыль. Эта машина проходит обкатку и выйдет на работу в ближайшие дни.